Алейкум салям ва рахматуллахи ва баракату. Аллаху субханаху ва тааля алям. Этот вопрос. Первое, что касается хадиса, что когда чихает ребенок и ангелы отвечают за него, такого хадиса я не знаю. И 99,9%, что это не хадис. Что это не хадис. И этого человека, который заявляет это или говорит что-то об этом, мы просим от него доказательства. Просим от него доказательства. Это во-первых. Во-вторых, что касается ребенка, если он чихнул, то пришло от некоторых праведных предшественников, естественно, чтобы человек говорил ему «Ярхамук Аллах, да помилует тебя Аллах». То есть мы знаем, что общий хадис Аби Муса и других, нет некоторых других сподвижников, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал «Ида атаса ахадукум фахамидаллаха, ау ахадун фахамидаллаха фашамиту, ва иллям яхмадилляха фаля тушамиту». Если кто-то из вас чихнул и сказал «Альхамдулилля», то говорите ему «Ярхамук Аллах». Но если он не сказал, не говорите ему, и это общий хадис, попадает, то есть абсолютно подо все. То есть дети, ребенок не говорит, естественно, мы ему не говорим «Ярхамук Аллах», поскольку мы говорим, что за него говорят ангелы. Аллаху субханаху ва тааля алям. Это знание сокровенно нуждается в достоверном доказательстве. Это во-вторых. И в-третьих, мы говорим, что некоторые из ученых, и передается от Хасан аль-Басри, и Ибн аль-Муфлих в своей книге «Аль-Адабу Шар'ия» упомянул это, что делается дуа. То есть, если бы ты сказал «Барак Аллаху фик» и так далее, какое-то дуа, Аллах атик аль-афия ва сихха, допустим, пусть Аллах субханаху ва тааля даст тебе здоровье и так далее. То есть какое-то дуа, то они говорят, что в этом нет проблем. Аллаху субханаху ва тааля алям. То есть естественно, что это делается иногда, то есть это не сунна. Так вообще мы говорим, что за детей некоторые делают поминания Аллаха, за детей что-то еще. Нет, мы знаем, что в сунне этого не пришло. Также то, что касается, то есть чихания, и мы знаем, что в сунне посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, это не делал своим внукам, допустим, и так далее. Если человек иногда сделает дуа за ребенка, когда он чихнет, в этом нет проблем. Аллаху алям, как пришло от праведных предшественников, и некоторые из ученых ислама это видят.